Не видно. Не видно или меня, или камин? Чтобы камин и меня. Ну, получается, всем привет. И с днем Валентина. Вот за спиной мне камин 19 века. Охраняется законом штатом Калифорния, по-моему. Да? Или города Лос-Анджелес. Так. Вов, поставьте себе на это, как на заставку. Камин. Настоящий. Я пока поем. Блин, в Home Depot нету совсем этих дверей. Так, Да, только 30 и все. мне кажется, 28 были там, где... В конструкторе? Угу. Нет, в цементе. Цемент же. Цемент как по-английски? Также цемент. Ты говорил по-другому. Конкрет. Это бетон. А, нет, там не конкретно называется. Называется конструктор. Угу. Он конструктор, считай, строитель. По-нашему. Есть и дрова, конечно. Но пока надо сжечь коробки, которые мы специально даже собирали для этого. По улице ходили. Не, ну, по улице мы не собирали. Это винишко мы выпили. А коробки остались. Вот, и чтобы не выкидывать просто их в мусорный ящик, мы складировали их. А сейчас сжигаем в камине. Слушай, и тяга такая хорошая. Холодно было, тяга была плохая. Неправильно. Не, от холода, наоборот, хорошая тяга. Просто давление высокое, видимо. Когда высокое атмосферное давление, тяга хорошая. Дрова есть. В принципе, эти пальмовые листья падают. У них черешки такие. А что, это Кто на закрывал? что ли? Сейчас открою, Руслан. Кто закрывал? Вы то здесь сидите на раскладку все, то здесь все закрыто. Ну, сегодня не праздник, Руслан. Мы не закрывали. Мы через эту дверь не заходили, не выходили. Да, Что, две остались с утра открытой? А ты закрывал с утра, что ли? Конечно, она защелкивается. Ну так она и... А, ты на защелку? Ты уворачиваешь, закрываешь с той стороны и все. Понятно, понятно. Ну так она закрытая стояла. Мы же Ничего не не хотите ходит. открываться все двери. Значит, Вовчик не выходил из дома. Там в лодке.